Садовода. Как вы знаете, День Садовода в этом году проводился, но частично проводился, и мы в том числе проводим его. Значит, я представляю слово представителю городского исполнительного комитета товарищу Дублицкому Игорю Ивановичу. Добрый день. Значит, план у нас следующий сегодня. Нашего торжественного собрания вручит награды в связи с праздником для садовода огородника Виталий Сколочаныша, управляющий делами из полкома, он сейчас подойдет. Выступит депутат городского совета Шарасия Иванович. И презентацию книг нам Мариса Павловна расскажет про поэзию, что много из вас пишет стихи, правильно? Поэтому я предоставляю слово э, Сергею Ивановичу Шарай, который, как узнал, что мы собираемся, говорит, я сюда приду, я хочу с ними познакомиться, потому что я сам на себе трудился всегда и знаю Прекрасные и Мы сейчас расскажет. Добрый день, уважаемые земляки. Во-первых, я хочу поздравить всех с этим прекрасным праздником день Я знаю, что этот праздник отличается пока что только в Бердянске. Так что хочу пожелать вам всем, вашим близким, здоровья, вам, вашим близким, достатка, чтобы ваши труды, ваши трудолюбивые руки добивались таких прекрасных урожаев. Чтобы вы всегда с надеждой любовью работали на, на нашей прекрасной земле. Также я хочу вам вручить подписку на газету Земля моя кормилица

и занимались спортом с ним тоже. Поэтому знаю, и отца знал, и сына знал, то что люди, которые организовывали это благородное дело, с сыном давненько не видели. Но я надеюсь, что привет, и он мне передает оттуда. Он да. же пригласим от нашего общества. Там, там тоже нелегко. Да? Везде да, да, нужно трудиться, трудиться. И не на одной работе. Там, там тоже не мёд. Так что я думаю, что, вы знаете, где я только не работал, я сам вырос в селе. Родионовка, Николаевка, Осипенко. Я жил в этих селах. Мое детство прошло там. Я знаю цену земли и цену труда на земле. И прадеды мои работали, и деды, и отцы. Поэтому я всегда сам не боюсь никакой работы, уважаю людей труда. И всегда с смотрю, как живут наши люди труда в Украине на сегодняшний день. Хотелось бы от власти намного-намного так сказать, заботы больше о людях труда в первую очередь. Ну, я знаю, люди есть вот любят землю, а есть не любят землю. Вот, хоть уже ничего не сделаешь. Вот если не заложено генами, то у меня есть друзья тоже говорят, а я терпеть не могу копаться в этой земле. Я, говорю, я с удовольствием люблю вот, выращивать и сажать деревья. И возле магазина себя посадил, 4 тополя они принялись и, и живут, и выросли. И клумбу сделали. И, и клумбу делаю возле дома стараюсь и буду делать. Так что мне приносит это удовольствие. И, так что вот вы знаете, приятно ходить на такие встречи вот, с такими людьми, людьми как вот, вот честно говоря. Вчера я был на конкурсе Олеся Красадвина Коса, деткам помогал. Чем, как один из спонсоров основных сегодня к вам пришел с удовольствием общаться по еще раз вам всем всего самого хорошего спасибо, спасибо за внимание давайте спасибо. вы будете нашим почетным членом нашего коллектива пожалуйста давайте давайте да? голосуем я... да? Да. Да? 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 А ну, предложите проголосовать может за Другом, да, другом, да, другом да, нашего конечно. клуба. Поступило предложение да, принять, да. товарища Шарай, э, почетным членом да. нашего да, клуба. Кто клуба за, за же, да, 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 спасибо. Спасибо. это может это. большой а мочет, у нас это будет испытать пословище. А вам это сразу. Как человека а труда мы земли, мы да. Труда мы потом встретимся с вами. Да. Да. Можно слово дать? Владимир Я хочу, я Сергея Ивановича знаю уже больше десяти лет. Этот человек настолько честный, справедливый и добрый. Не никогда не обратишься за какую-то помощью, никогда не откажет. Никогда. И я как член вот, Совета ветеранской организации нашего завода Степанова, хотя он и там депутат в городе как-то, да, нам никакого отношения не имеет, но он нам тоже приходит сюда, оказывает помощь. Сюда приходит на праздники, угощает там наших ветеранов, открывает на столы там, и он никогда еще ни разу нам не отказал. Мы очень благодарны ему за это, большое вам спасибо. Я давно вас хотела сюда привезти, но все, все стеснялась вас пригласить. Так что большое спасибо вам. Да, спасибо всем. Это очень почетная обязанность. Я благодарю всех, за оказывая мне честь. Так что, так что, как говорится, очень приятно оказаться в такой компании. Так что давайте так, все приятно проведем время, нальем чайок и поговорим, какие проблемы кого волнует. Спасибо огромное. 시 <laughs> <laughs> <laughs>